Друзья, всем доброго ранку! Солнышко всходит! И мы уже едем! Мы уже едем! Вчера, вы знаете, работал по Харькову. Ну, просто, знаете, настроение огонь! Очень многим людям помогли, переселенцам. И в Изюме, и в Купянске, и в самом Харькове. Салта там, солнышко! Как я люблю, когда оно всходит! Слава тебе, Господи! И вы знаете много сидел, ну немного вернее, в автобусе ехал обратно в 20 выехал с Харькова и в Киеве я был пол 11, да, 22.30 и почитал вот эту дурню, время было в интернет, там где пишут про какие-то круглые столы про какую-то херню, какие-то меморандумы международные, це, военная администрация, целуганская. Ребята, мне так стыдно вот за нас, за всех, что нами руководят такие долбодубы, бля. Вот эти коммуникации. Вы же э, отвечайте людям. Посмотрите, сколько комментариев. У вас целая банда, шобла там собралась. Это Альбинка, ця Кошелева, цей Заяц. Кто там? Кому вы миллион восемьсот за услуги свои надали сегодня? Ну бред какой-то, блядь. Вот мы сева, сейчас еду. Я еду загружать э, 700 продуктовых наборов. Вчера я приехал. Приехал вчера. И еду э, загружаться уже. Проехали блокпост. Слава богу, тут ТЦК стоят. Обмотанные, да. Боры спали. Вот вдумайтесь. И опять э, ГОВПО э, едет едет, едет э, на Западную теперь Украину. Вчера, о, дивись, вот она зашло, сонечко моя родненько. Слава тебе, Господи, дай Бог нам хорошего всем дня, ангела всем охоронца. Но ну, не тратуйте сегодня. Вы посмотрите, сколько у вас комментариев, это э, военный администрация. Потом смотрю, якась рада ВПО собирается, там скольких-то. И все, самое главное, фото, блядь, на память. Ну, всех фейсы такие, Радостные. Что вы там чекурите, чи чинюхаете какие-то, я не знаю, <свят> вещества. Ну куда ни глянешь, везде радостные такие лица. Мать. Вы должны зветовать дуже коротко. Допомога ветеранам. Чин-чин-чин-чин. Фото для громады. Поехали, сделали ремонт всей бандой, какой-то громадой, у какого-то переселенца. Кому-то сбросились, купили жилье в селе за 150 тысяч гривников.